Чисто на ребят идем. Пофиг на стаке. Да. Да, ну, там да холодно. Пипец, на улице я бы не стал сидеть. Да, пипец, так что разладится. Да, очень круто. Ваши поехали. Thank you.
Also, New York, you're a mad bunch of motherfuckers. That was sick. Oh!
Yeah.
ever been in the Eastern fucking world. Я нашел два медиатора, он тебе заставил. Ты сказал. Что, подошли к столу? Сейчас возьмем флаг, и нам распишется. Флаг, флаг. Гитарист, барабанщик. Чар, распишешься, Леш? Да. Давай, давай, давай. Let's go. No CD. Just a vinyl. Oh, cheap as chips, though. Oh, shit. Have you got the... What's the left one? The box set. Nice signature, that. Yeah. Please remove card. That means the sale is done. Transaction complete. Oh, yeah, it's all right. If you get more that. Thanks. Thank you. Can you sign it, please? We can sign it, please. I can sign it, please. Oh, nice. Yeah. Thank you, guys. Thank you, dude. Appreciate that. Yes. Только что вышли с концерта Vanishing Sleeps, сфоткались, купили флаг, но расписался два гитариста и барабанщик. Кстати, бы слышал. Короче, было очень классно, купили флаг за $20, повесили на стене, с автографом, сфоткались с ними. Вау. Встретили Джен, которая постоянно здесь ходит на концерты в Нью-Йорке. Вот, постоянно ее видим. Сделали где-то сотню краудсерфов, которые вы, наверное, уже увидели. Машпит был жесткий, крутой. Уф, у меня... Блин, я не слышу. И голос почти потерял. Вот, орали как бешеные. Короче, концерт офигенный. Больше слиц, по-любому еще раз пойдем. Ой. Сейчас приедут, по-любому. Ребята крутые, все, понравились. Конкретно, не пожалели, что приехали в Нью-Йорк. Вот, так что все, до следующего влога, до следующих концертов. Блин, ну это было не забывается. Это Нью-Йорк или такой концерт. Да, следующий концерт, в каком случае Гейш, либо The Game is Romance, или Bad Omens. Так что увидимся, ребята.